Мы сейчас, скажем так, 60% людей э, остались. То есть э, 40% уже в эти события уехали на Украину. То есть нам уже сказали, мы вас часть не пускаем, э, КПП закрывается, едьте куда хотите. Технику мы вам, это было там на неделю назад, технику нам еще не отдавали. Как сейчас повернется вопрос, мы не знаем. Что сказать по тем, кто остался? Ну, с нашей части остались... Командир части, начальник штаба части, все управления части, зампотех, зампотыл, замполиты. И очень много, 60% офицеров остались там. На что они, как бы сказать, повелись. Кого-то держал квартира, кто-то повелся на именно эти российские обещания. Я не знаю, думаю, Россия не будет их держать. А обещания были очень такие, ну, по украинским меркам крутые. Они будут обещать зарплату. Капитанская категория 20 тысяч гривен выше. Обязательно квартиры вам всем дадут в течение 2-3 месяцев. Ну, то есть такие финансовые. И материальные блага они обещали очень большие, я думаю, они их будут выполнять. Я бы себя не смог пересилить, я бы не смог срезать шеврон полка связи, срезать шеврон Украины, так как это у меня в крови уже.